матч. А вы помните еще с Неймаром, у которого все игроки отдыхали в матч сегодня? Что началось? Тренер матч. Один Барселона отыгрывал, а ты не знаешь, что сеть в обороне, то ты не представляешь мне. Футбол такой, по-моему, это ничего. Единственный футбол включен в этой команде. Чего? Какой-нибудь, видишь, стоит на меня придумать. Смотри, знаешь, вот так. Бежит вперед, причем бежит такой. Открываться надо вспомнить еще. Еще сильно игрок левого фланга. Не хотите ли футбол? Так смекает, что он идет куда-нибудь. Не пропустить. Кто в этом матче пока лучший? Сити играла лучше однозначно, вообще все весь матч. Не может быть штук 5 вообще. Пижон. Манчестер вообще никто не показал. Полбака перешел благовать. Единственное. Ну и Эррера молодец, уже не два паса отдал. Да? Сначала Брэдли, а сейчас вот единственное, по-моему, он отдавал. По-моему, да. Это два лучших игрока Манчестера, Брэдли и Макинтайр. Лукаку. Где Лукаку поменяется? Вон бегу. Ага. Каку. Это каку, а не Он Лукаку. получил показать. Футбольный уходит уже. Ну почему не тихо? Ничего не знаю. Тихо, посмотри футбол. Знаешь, что футбол есть. Сейчас. Всем Всем